27 апреля в Кейптауне, Южная Африка, вспыхнул лесной пожар на культовой достопримечательности города. Огонь охватил склоны, уничтожая уникальную растительность финбоса и угрожая жилым районам. Густой дым окутал Кейптаун, а пламя было видно за километры. Пожарные команды при поддержке вертолетов борются с огнем, но сильный ветер и засуха усложняют задачу. Эвакуированы сотни жителей, а туристов попросили покинуть тропы. По предварительным данным, пожар мог начаться из-за человеческой халатности, возможно, непотушенного костра. Столовая гора уже страдала от пожаров в 2021 году, когда огонь уничтожил исторические здания. Эта катастрофа напоминает, как хрупка природа.